Глубокий знаток. Ну, в этой студии точно самый глубокий знаток Южной Кореи. Вот что это значит? Спасибо, Савик. Неприятно сегодня быть и слышать. Э наверное, из всего услышанного, прежде чем говорить о Корее, я скажу, что больше всего, как ни политика, ни депутата, меня тронуло вот из всех спикеров. Э -э я абсолютно разделяю мнение Анатолия Грисенко, что коррупция – это убийство. Именно так к нему относятся в Корее, именно поэтому такой результат. И второе, это тезис Сергея Лещенко о том, что саркофаг запечатывается. И когда мы смотрим социологию, которая показывает уровень доверия ко всем институтам власти, их президенту, их парламенту, их правительству, мы понимаем, что гражданское общество абсолютно разочаровано. Рейтинг по КНГ перед сегодняшним голосованием упал до начала скандала. Она получила, кстати, тоже 54%, когда она стала президентом когда до момента неэффективное управление, ошибки э, правительства стоили их, ей порядка 20%, и она пришла к кризису с 35%. Для Кореи, для страны с развитой демократией, открытым обществом, это, это значит, что уже все. Президент хром, хромая утка, хотя и оставалось больше года. Э, после того, как скандал начался, она при рейтинге 4% получила сегодня импичмент. Я не берусь оценивать рейтинг президента Порошенко, но по открытым источникам он недалеко от этой цифры. Недалеко от этой цифры и парламент в целом, как институция, и правительство. О чем это говорит? И ведь это не первый случай в истории Кореи. Коль скоро вы меня назвали э, экспертом по Корее, я провел там 6 лет, учил и знаю корейский язык. Э, я знаю многих депутатов, тех, которые сегодня проголосовали, и тех, кто, которые 234, которые проголосовали, наверное, против. Ведь уже была попытка импичмента одного президента. Это тоже было за факты коррупции. В 2004 году. Тогда Конституционный суд Кореи оправдал его, признав определенные проблемы. Но потом, как закончил этот президент, это был демократический президент Ромухион. В четвертом году, на первый год его правления, ему сказали, что есть недоверие к его команде он отстоял через суды, через свою красивую позицию, он отстоял свое право. Но когда он расстался со своей должностью, в течение полугода было доказаны факты коррупции не его даже лично, а его команды. И президент совершил акт самоубийства. Он пошел в горы и спрыгнул. С горы оставил свою предсмертную записку. Я не хочу, чтобы этот позор, который я допустил и я не досмотрел, привел к в целом кризису и недоверия к стране, недоверия народа к своей власти. То, что мы сегодня имеем в Украине, и эта череда, это, возможно, не то, как правильно и по-христиански, они не хри христиане в основном свои, а больше буддисты и конфуциансты, но в Корее нет хуже э, преступления, чем получить неуважение общества в целом. И если проанализировать э, малейшие факты коррупции, которые по сравнению с теми цифрами, которые сегодня здесь звучали, будут казаться смешными в украинских реалиях, а Корея страна, десятая экономика в мире, с ВВП больше триллиона долларов, и росла то, что мы когда часто здесь в этих студиях говорим, Украина должна повторить корейское, японское, сингапурское чудо. Так для того, чтобы экономика могла так расти, они после Корейской войны имели период вот такой смуты, когда якобы пытались строить демократию. Коррупция была зашкаливающая, и все это закончилось приходом диктатора. Я очень не хочу, чтобы в Украине закончилось приходом диктатора. Это, кстати, отец ныне отставленной Пак Кне. Это госп... генерал Пак Чун Хи, он пришел. Но надо отдать должное, что у него не было даже в его честности, не было тени сомнения. Когда он пришел, и когда его похоронили после убийства его, его руководителем охраны, у него было две пары туфлей и обе остоптанных. Этот человек посвятил себя стране. Он понимал, какой вызов он пришел на разбитую страну после войны. У нас страна сегодня в войне. У нас президент миллиардер. Он, по моему глубокому убеждению, как сегодня бизнесмена, он должен был отдать все возможное и невозможное. И когда мы говорим, что бизнесмены Кореи ответственные, значит, еще несколько, ну вот просто отрезвляющих фактов для нашего общества в первую очередь. Я общаюсь, обращаюсь даже не к участникам здесь рядом сидящим, а обществу. Когда факты, 50 тысяч долларов якобы дал президент наибольшей строительной компании, Мэру Пусана, один повесился в тюрьме, не смог вытерпеть такой, э, так, такого обвинения, и оно было доказано, второй спрыгнул с моста. Когда обвинили главу корпорации Hyundai, сегодня все знают Hyundai, ездят на машинах, а это огромная группа, кроме машин много чего делает, в том, что он выделил 200 миллионов долларов, вдумайтесь на что, не на свою личную пользу, а на то, чтобы его страна начала мирный процесс с Северной Кореей, и они смогли сближаться и открыли возможности для семей обмениваться, встречи родственников, посещать южным корейцам, Северную Корею, пытаясь ее таким образом привести в нормальное состояние и показать, что есть другая жизнь, чем им показывают по корейскому, северокорейскому телевидению, когда этот факт скрылся, он сказал: это моя ответственность, вернее, написал в записке и опять же покончил жизнь самоубийством. А почему? А нельзя было? Потому что, конечно, его обвинили в том, что он якобы таким образом поддержал тогдашнего первого корейского демократического президента Ким Деджуна, который встретился с своим северокорейским противником на тот момент. Кстати, у них до сих пор идет война официальная, их только статус перемирия уже больше 50 лет. И якобы он таким образом помог. Репутационно действующему президенту, что корейцы Северные соглашились на, этот, на эту встречу за 200 миллионов долларов. У нас сегодня звучали то типы, есть он купил что эту воруют встречу миллиардами. И ведь самое страшное, это то, что почему корейцы так быстро мобилизовались. Я работал в Корее э, во время, когда демократ, власть проходила сначала от демократов к, э, к, вот, к теперешним правоцентристам и опять к демократам. Я видел случай когда их уровень информатизации, а сегодня это самый высокий уровень в мире информатизации, это одна из стран, которая первая запустит 5G, которая была нищая страна, которая за 30 лет стала тем, кем стала, за счет труда своего, в первую очередь. Люди, узнав о скандальной информации, собирались через интернет. Вот у нас сегодня говорили абсолютно правильно, у нас свобода слова, вот в чем проблема. Когда в Корее один человек пишет интернет, это за час может захватить миллионы людей. Вышло миллион семьсот тысяч человек в Сеуле, 2 миллиона триста по стране. И это я обращаюсь сейчас в зал. Просто поймите, что если хотя бы 70, Анищенко говорит про 70 да, депутатов, продается, если их покупает президент. Вот у нас есть президент, парламентско-президентская республика. Пойти на улицу спросить, сказать, что у нас главный президент значит президентском парламентстве. Но если порог этих двух составляющих доказан, что, как изменить систему, которая превращается в закрытый саркофаг? На чем базируется, как построена конструкция? Построена на Конституции. Да, закон об импичменте нужен, это 111 статья Конституции. Есть предусматривает, но нет закона. Но что важнее даже, чем Конституция? Я имел возможность недавно общаться с Степаном Хмарой. И он один из тех, кто стоял у истоков независимости Украины. Голосовал тогда за независимость. Он обратил мое внимание на то, что в декларации о независимости про державный суверенитет, в тех принципах есть много различий сегодня действующей Конституции, которая принималась, мы помним, как во времена Хучма. А фактически Конституция это всего лишь документальное обеспечение и обрамление общественного договора. Это как люди хотят жить. И что они готовы мотивировать и давать президенту, и как они с него готовы спрашивать. И пока не выйдет миллион семьсот тысяч человек, а Корея такая страна, как Украина по населению, и не поднимут просто бумажку о том, что это не мой президент, или это не моя власть. Я не хочу, чтобы... Ведь Майдан был об этом, о достоинстве. Это был не Майдан, извините за резкость, про пожрать. Люди выводились, ведь, ведь люди вышли не от того, что у них забрали деньги, они вышли потому, что побили студентов, потому что забрали мечту. И, как сказал сегодня Анатолий, это убийство, это убивают мечту, то есть в чистую новую Украину. Поэтому я очень хочу, чтобы украинцы не только использовали корейские девайсы и корейские, смотрели корейский телевизор, и имели возможность, далеко не все, к сожалению, сегодня ездить на корейских автомобилях, пусть они перенимают и другой опыт мирного, мирного донесения своей позиции. И правильно сказал Сергей, что власть боится только, только вас. Спасибо, у меня все. Спасибо, Андрей, спасибо.